вечер, друзья, также гости моего канала. Сегодня мы продолжаем с вами серию видео о рунах Соломона. И сегодня у нас 6-я руна, которая называется Дворец Ветра. Значение данной руны – это достижение успеха. После активации на следующий день я рекомендую вам записать свои цели, желания, мечты. Также рекомендую вам читать какие-то книги истории успешных людей, книги достижения успеха и материального благополучия, достатка. Можно изучать финансовую грамотность. Все, что будет вести вас к успеху. Также, если вы занимаетесь каким-то определенным делом, повышайте, развивайтесь в этом деле, становитесь в своем деле профессионалом. И тогда вы будете востребованы, и, соответственно, деньги за ваш труд будут уже оплачиваться совершенно другие. Старайтесь не распинаться, на разные истории и заниматься чем-то определенным. То есть фокусироваться на какой-то одной задаче, вкладывать туда всю энергию свою. Даже если что-то в данный момент у вас не получается, а сразу у нас ничего не получается, то есть это все нужно постепенно, и вы придете к своему успеху. Как говорится, всему свое время. Поэтому обучение приветствуется. Ветер, стихия воздуха у нас отвечает как раз-таки за общение, за информацию, обучение, опять же, какие-то творческие идеи, вдохновение, И вот эта руна как раз-таки этому соответствует. Аффирмация данной руны: «Я генератор новых идей, которые приносят мне успех». Ну а теперь давайте начнем. Как всегда, мы начинаем ритуал в 11:30 и до 12. Мы берем красный маркер, рисуем руну, которая появится сейчас перед вами на экране, и расставляем символы 4 стихий. Это земля, воздух, огонь и вода. И, соответственно, мы должны активировать руну, чтобы она наполнилась энергиями 4 стихий. Итак, начинаем с соли. Я наполняю руну, дворец ветра, силой энергии земля. Да наполнится руна силой энергии земли. Далее, сегодня у меня скрутка травы. Да наполнится руна дворец ветра силой энергии воздуха. Я наполняю руну дворец ветра силой воздуха. Хорошо окурить. Так. Далее зажигаем спичку. Никаких зажигалок. Магии мы используем только натуральные материалы. Так, по часовой стрелке. Я наполняю руну дворец ветра силой энергии огня. Да будет так. И сбрызгиваем немножко водой. Я наполняю руну дворец ветра силой энергии воды. Да наполнится руна дворец ветра силой энергии воды. Я благодарю все 4 стихии: огонь, вода, земля, воздух. Да наполнится руна силой 4 стихий. Да будет так. Я благодарю высшие силы. Благодарю. Итак, еще раз аффирмация данной руны, которую вы будете произносить весь следующий день. Я генератор новых идей, которые приносят мне успех. Да будет так. Я всех благодарю за внимание. Мы встречаемся с вами завтра. Да пребудет с вами удача.